Друзья, всем привет! Едем на один объект, сдаем Onyx с подсветкой. Ребята там уже заканчивают, я на финише. Везу им хавчик. Так, мужики, ну что, значит, заканчиваем, да? Подходим к завершению. Если Руслан говорит, что мы подходим к завершению, то это значит, что осталось. Что, как говорил мой дед, я твой дед. Так, ну вот, собственно, вот такой вот у нас получился камень. Это Onyx Silver Cloud. Не без изъянов камень. Есть вот такая вот трещиноватость у него. Ничего на палец не чувствуется, но